Хари Кришна, дорогие преданные, я очень счастлив находиться у вас здесь. Очень... Hare Krishna, dear devotees, I'm very happy to be here beyond you. Сегодня особый день, Нирджала Экадаш. Today is a special day, Nirjala Ekadashi. Экадаш сам по себе является днем Господа Хари. Мы имеем возможность, как утверждается в Шастре, приблизиться к Кришне, занимаясь служением в этот день. Ekadashi is a day of Lord Hari, and we can approach to the Lord at the day. Сегодня многие постятся на сухую. Поднимите руку, кто ничего не ест и не пьет сегодня. Please raise your hand who is fasting today. Dry fast. Да, великолепно. It's great. Очень хочу искренне поблагодарить вас за теплый прием, за ваши теплые сердца. Мне очень нравится здесь, в этих центрах, в Африке. Я первый раз здесь. It's my first time here, and I want to thank you for your kindness, for your warm hearts. I like it. У вас здесь превосходные центры сознания Кришны, очень развито все. Very nice centers here, and devotees everywhere. В России тоже много центров сознания Кришны по всей стране. In Russia, we also have a lot of Krishna consciousness centers through the whole Russia, through the whole country. В этот благоприятный день Экадаши мы тратим время на то, чтобы говорить о Кришне и также петь его святые имена. Today is a very favorable day to speak about Krishna and glorify Him. И таким образом мы получаем возможность подняться на духовную платформу гораздо быстрее. So we can easily achieve the highest platform of our consciousness. Чем и будем заниматься сейчас дальше. So let's do it. Мы сейчас немного попоем святые имена, и затем я немного поговорю на тему нашей философии. I'm going to sing a bit, and after that I will give a small philosophical lecture class. Будем вместе петь. Можно хлопать в ладоши и громко петь святые имена. You may clap in your hands and sing the holy names. Харе Кришна. В нектаре преданности говорится о том, что когда во время киртана преданные хлопают в ладоши, птицы грехов разлетаются из нашего сердца. Nectar of Devotion says that when we clap in during kirtan, the birds of sins fly away from our heart.
Hare
папа здесь очень экстатичный и преданный. So ecstatic, devotees here. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,
Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada Maharaj ki, Искон Гуру Вринда ки, основатель Ачарья Искон Святи Шри Прабхупады ки. Вся слава собравшимся преданным Господам, вся слава собравшимся преданным Господам, вся слава собравшимся преданным Господам, вся слава Шиши Гуру Гуранги. Джай Шиши Гуру Гуранги. Love